Заводи. Вот такая ситуация получилась. После капиталки двигателя, замены цепи, подготовки клапанов, шлифовки головы, замены поршневой группы, расточки, коленвала и блока, после сборки появился вот такой отдельный стук. Это жигулевский обычный мотор, они все славятся своим стучанием, они никогда сильно прям тихо, как иномарки, не работают, но этот стук слишком большой, слишком велик. То есть в чем может быть причина, пока даже сами не знаем. Просто есть маленькие предположения. Какие предположения? Снимем это, конечно, в следующий раз. Клапана здесь регулировали целых 2 раза. Просто после первого раза регулировки клапанов стук был еще больше. На холодную, когда машину мы завели, его как бы не было вообще. А потом после секунд 10-20 там, минуты работы двигателя на холостых оборотах появился вот такой характерный стук. Сейчас клапана отрегулирован уже по щупу 0,15 и потом умануло, что написано на щупе. Ну, этих фотографий, картинок, как регулировать, также и видео в интернете очень много. То есть все делают по одному типу, так же делали и мы. Вот что получилось, из-за чего. Есть у нас, конечно, свои предположения, но пока они не точные. Если что, напишите в комменты, что это может быть. Тут все практически новое. Растогидвал здесь не менялся, менялась только цепь. Звездочка осталась родная, растогидвал остался родной. Клапана родные, но все клапана перетертые. То есть голова полностью перебрана. Как бы... Но только что единственное, что направляющие клапанов мы не меняли. Но как нам сказали в сервисе, где шлифовали эту голову, нам сказали, что они в отличном еще состоянии. То есть, возможно, они уже были менены до нас. Ну, прежними хозяевами. Так что вот так вот. Жду комментов, пишите, кто что может предположить.